к критериям пятерки. То есть надежность 5, полезность 5, красота 5, 5 из 5 полностью. Вот если бы, в принципе, выбирать между 2D очагом и 3D очагом, тут разница очевидна. То есть это все глубоко, это все можно потрогать, пощупать, это все взаимодействует с человеком, и это стоит тех денег, что почем оно вообще продается. И, кстати говоря, Азертон, он один из бюджетных очагов, потому что здесь используется эффект топлива угли, и вот эти вот угли, они достаточно простые. Есть более премиальные очаги, в которых используется эффект топлива дрова, в которых вшиты светодиоды. Вот. Ну вот там сзади стоит на заднем плане очаг Женуа, на него мы тоже снимем обзор обязательно. Вот. И сам очаг, он, в принципе, мне самому лично нравится. Вот. Поэтому заказывайте, звоните, пишите. Мы всегда на связи, всегда поможем, подскажем, как правильно выбрать и какое обрамление к этому очагу. Обрамление, кстати, мы тоже делаем под заказ, об этом тоже мы позже расскажем вам.